Продолжается трагическая история, к сожалению, продолжается, связанная с гибелью детей, которые принимали детские, совершенно официальный, зарегистрированный сироп от кашля, точнее, разные марки сиропа от кашля. Объединяет их то, что они были выпущены двумя индийскими фармацевтическими компаниями, совершенно официально. На сегодняшний момент на сайте Всемирной организации от 23 января итоговое сообщение говорит о том, что более 300 человек в 3 странах погибли от употребления этих сиропчиков от кашля. Это преимущественно дети. Первые сообщения об этом появились еще в октябре. Тогда в Индонезии и в Гамбии погибли сотни малышей. Но, к сожалению, трагедия спустя там где-то пару месяцев повторилась в Узбекистане. Скажем так, эта статистика, учитывая, можно сказать, страны третьего мира, не все там прозрачно, мы реально не знаем, сколько реально погибло человек или покалечилось и так далее. Но давайте, у нас времени-то мало. Какой вопрос мы себе задали? Неожиданный, да? Откуда это как бы берется? Важно ли понимать, да, кто именно был производителем? Ибо в чем проблема? То, что в этом лекарстве было обнаружено то, что в нем, по идее, не должно было быть. Да, там обнаружили этиленгликоль, который никаким образом там не должен был оказаться, в принципе. Ни в виде заменителя, никак. Просто его не должно было быть. Там должен был быть. Мы провели небольшое расследование, об этом писали, например, издание «Газета» в Узбекистане. Там должен был быть пропиленгликоль, но оказался этиленгликоль, который убивает. Да, и вот что это? Это ошибка и так далее. То есть, учитывая еще нашу сейчас привязанность к Азии, да, там, в принципе, и вообще места, где как раз расположены страны, мы туда ездим активно. С нами иногда там происходят какие-то там проблемы. Мы заходим в аптеку, мы покупаем местные какие-нибудь препараты и так далее и тому подобное. Вообще, насколько это опасно? Может быть, и насколько может доверять, да, производителям, неизвестным производителям или, например, из известных стран, вроде которые пользуются доверием, да, там, европейские страны, естественно, я имею в виду. Итак, что происходит? В чем суть этой трагедии? И как нам спасаться, будучи вдали от Родины, например? Все эти вопросы Герману Вадимовичу Иноземцеву, председателю Российской ассоциации фармацевтического маркетинга, мы хотим задать. Здравствуйте, Герман Вадимович. Первый вопрос все-таки, наверное, насколько можно доверять лекарствам, производимым вот в той же самой Индии. Потому что, с одной стороны, вроде как у нас половина индийских лекарств, вообще весь мир. А с другой стороны, индийские компании все очень разные. Пойди разберись, какие из них действительно крупные, а какие непонятно кто. Пожалуйста. Да, действительно, здесь как бы по страновому признаку распределять, доверять, не доверять абсолютно бессмысленно, потому что совершенно разные есть производства как в Индии, так в других в азиатских странах, в России в том числе. Производства достаточно разные. Един процесс регистрации национальной в каждой стране. И вот препараты, которые зарегистрированы национальными органами здравоохранения, и при этом качество дальше уже сохраняется в зависимости от производителя, потому что вот в данном конкретном случае просто это дешевый вариант замены глицерина. Он, конечно, не должен был туда попасть, но кто-то, так сказать, ввиду ценового давления, кто-то решил, видимо, сэкономить или в чем-то произошла ошибка. Но вопрос в целом, что как защититься, да, наверное. Во-первых, есть ли у нас вообще шансы защититься? А здесь у нас в стране, и самое главное, если мы выезжаем куда-то вот в экзотические страны и какие-то проблемы со здоровьем. А последнее время мы только туда и выезжаем, надо сказать, и, видимо, это наша, Да, пожалуйста. Планида. Да, значит, первое, обратите внимание, что препарат рецептурный. Первый уровень защиты – это то, что, естественно, надо получить рецепт и получить диагноз, чтобы использовать этот препарат. Второе, в каждом препарате есть инструкция.
Даже если ваш врач там, в вашем регионе оказался не очень профессиональным, так скажем, и фармацевт в аптеке оказался не очень тоже информированным, то в каждом препарате есть вкладыш. Лифлет, такая бумажечка, инструкция по применению. Герман Вадимович, вы извините, Герман Вадимович, у нас как бы время мало, а вопрос, в этой инструкции не будет написано о том, что кому-то пришла в голову мысль заменить одно вещество другим. Причем понимаете? оно превышает в 300 раз допустимую норму. Что толку от того, что прочитали эту инструкцию? Просто сам факт, и тем более речь идет о безрецептурном медикаменте, да? Сиропчики. Вот. То есть действительно... Нет, сиропчик, он рецептурный. Рецептурный? Сироп, неважно, какой он, сироп это или не сироп. Препараты делятся на рецептурные и безрецептурные не в связи с их формой. Ну да. Сиропы есть рецептурные. И имеется вопрос в виду, в том, что почему я про лифлет и про рецепт? Потому что в лифлете, во вкладыше, всегда написано дозы, как принимать. Лекарство – это обоюдоострый меч, так скажем. Он может идти на пользу, а может идти во вред. Вы можете его принимать не так, как написано, а написано там потому, что 10 лет его испытывали и искали, как безопасно и эффективно его использовать. Вы можете его использовать, конечно, не так, но при этом у вас или не будет эффекта, потому что вы его неправильно, недостаточно использовали, или вы, собственно говоря, повышаете риск отравления организма из-за передоза или неправильной комбинации. Да, это неправильная комбинация, но... Естественно, все это в данном случае решилось бы, скорее всего, тем, что, во-первых, при поездках в, так скажем, относительно неразвитые страны с точки зрения медицинского безопасности, то лучше брать определенные лекарства, знакомые вам с собой, и в крайнем случае ни в коем случае не покупать лекарства на месте без рецепта и в каких-то мелких таких лавочках и загончиках. Но по большому счету это, так сказать, такое, так сказать, лучше мы пришли к выводу, что проще взять с собой большую аптечку, потому что здесь это все-таки, так сказать, мы понимаем, кто здесь следит за качеством лекарства, чем, так сказать, пытаться надеяться на местное здравоохранение. И вот такой вывод сделали мы. В том числе, формируя эту аптечку, надо исходить из рецептов, из вкладышей, которые есть в этих аптеках, из надежности производителя. К формированию аптечки тоже подходить разумно. Да, Спасибо большое. Спасибо большое. Герман Вадимович Иноземцев, председатель Российской ассоциации фармацевтического маркетинга.